Всем привет, это новая часть выживания, давно не было выживания на канале, и сегодня мы решили приехать в такой вот лес густой, тут решили заночевать, поискать еду какую-нибудь, может что-то построим, какой-нибудь домик или шалашик, ну короче будет прикольно, погнали дальше. Короче идем сейчас на поиски чего-то неизвестного, искать где-то место для ночлежки можно. Крапива в этом лесу, конечно, жгучая, сука. Смотрите, здесь какой-то ручей течет. Может здесь есть рыба какая-то? Глянь, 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 что делает. Ты что? Тут какое-то болото. Болото? Итак, вот у нашего оператора короткие сапоги, но мы своих не бросаем. Да. Дошли до какого-то, блядь, болота, нахуй. Бля, как нам его перейти? Ого, это болото серьезное. Так а зачем нам его переходить вообще? Ну блин, мы ж идем. Куда? Ну выживаем, бля, нам надо. А, да, точно. Нашли щавель. Можно немножко подкрепиться, набраться сил. Какие у него витамины, интересно? Я знаю. Спали кабаны. Ух. Видишь? Короче, что-то я уже щавеля так наелся, что даже не хочется кабана уже. Я Оставим тоже. его на потом, короче. Да, потом поймаем. Живи, кабанчик, пока мы добрые. Запиздив, бухай по городу. О, здесь кто-то есть. Кабан пошел. Вот это вот похоже на картошку, кстати. Помнишь, в Сибири дикую картошку ели? Ну, понюхай. Блять, по натуре картошка. Будем копать? Да. Сейчас сходим, сделаем самодельную лопату. Да. Ты полез. Итак, вот мы посрали уже, можно отправляться дальше. Так устали ходить, решили сделать маленький привал. Я, кстати, уже сделал лопату, такая получилась. Нормально. И сейчас отдохнем и пойдем на поиски картошки. Ай, бля. Вообще коллега мой уснул. Что-то не могу уснуть, как-то неудобно, дискомфортно. Может, я не привык к таким условиям, конечно. Что это такое? Глянь. Бутылка какая-то, что ли? Василь! Глянь. Давай вдвоем, блядь. Давай вдвоем, блядь. Что это такое, интересно? Глянь. Что-то мне даже страшно его открывать. Куча муравьев на этой бутылке. Пахнет как тосол. Тосол? Откуда в лесу тосол? Блин, по натуре тосол. Ну, давай попробуем. Непонятно что. Тут растут картошечные грибы. Сейчас мы попробуем тут копнуть. Ну вот это похоже на картошку. Глянь, сразу, Нихуя с первого раза. Да, еще одна. Охренеть. И тут он грибы. Но тут картошки почему-то нет. Ну вот картошка, вот смотри, с нее же листья типа. Это... Ну да. О, глянь, есть. Глянь. Еще там, да? С голоду мы сегодня точно не пропадем. Да. Теперь нужно ее помыть, наверное, сейчас отправимся к ручью, да? Да, перекусить на хвоя. Ну давай еще немножко покопаем. Ну давай. Вот такое количество получилось. И посмотри, какая она в лесу огромная растет, кстати. Да. Дикая такой картошка земле. самая, да, здоровая. Пиздец. Ее еще можно использовать как оружие. Кидать Да, кабаном. кстати, да. можно. Отпугивать, да, можно животных? Да. Прикольная тема эта картошка. Короче, лопата нам уже нахуй не надо. Ну да. Так, сейчас очистим немного места для нашего шалаша. Сейчас сделаем супер изобретение.
Наломаем таких веточек маленьких и сделаем с них типа веника. Веник сделали. Подметать. Не надо? Пока мой коллега пытается построить шалаш, я пытаюсь развести костер. Вот, насобирал таких вот иголок сухих. Сегодня спать здесь. А я где буду спать? Мне похуй. Костер плохо горит, потому что все мокрое в лесу. Шел сильный дождь вчера ночью. Так, я решил сделать чая, пока мой коллега занимается шалашом. Сейчас обрежем вот эту банку, наберем туда воды, поставим на огонь и уже накидаем каких-то лесных всяких этих. Так, вот нашли тут клубнику или землянику, непонятно. Сейчас нарвем вот этих вот маленьких цветочков. Кинули уже листики с клубнички. Пускай они там кипят. А мы поищем еще какие-нибудь ингредиенты для этого чая. Так, вот нашли еще малину. Сейчас нарежем немножко малины еще. И будет прекрасный у нас чай, бодрящий. Итак, построили такой вот ночлежку. Я думаю, тут будет очень уютно. И дождь не промочит. А ну дай посмотреть. Прекрасно. Нормально? Прикольно. Поставьте лайк за такой ночлег. Так ты на улице все равно спать будешь, долбоеб. На улице? Да. Строй себе сам. Ставьте дизлайки за этот ночлег. А что ты будешь делать, если ночью придет кабан? Зарубаю. Итак, наш чай уже готов. Сейчас попробуем его снять. Как-то банка горячая. Ставим хотя бы рядышком, пускай тут постоит, остынет немножко. И будем уже дегустировать. Сейчас повытягиваем вот эти вот палки. Похоже, что собирается дождь. С какой стороны ветер? Блять, рука грязная. Итак, сейчас вот попьем лесного чайка чуть-чуть, потому что устали, замерзли, поработали. Пахнет, конечно, пахнет ароматно. Да, нормально. Нормально. А это тоже натура прикольно. Горячий. Блять, хоть Блин, бы тебе мне. не оставил. Ну ничего. Я картошку поем. Пока готовится наша картошечка. Класс. Через будешь меня, как приготовится картошка? Как же мне плохо, ребята. Напился этого чая дурацкого. Это капец, ужас вообще. Фух, ребята, короче, читал где-то в интернете, что вот эти вот грибы, не помню, как они называются, помогают от отравления. Сейчас скушаю грибочек, может мне станет лучше. Фух, ребята, сразу стало немножко легче. Появилось много энергии, сил. Так что пойдемте бегать по лесу, может. Так, ребята, вот уже иду возле какой-то неизвестной дороги. О нет, что это? Это что, мотоцикл какой-то? Офигеть. Ну ключа в нем здесь нету почему-то. Видно, что он долго уже стоит, здесь вот ветки уже на него попадали. Пробуем его завести. Ого, он прирос аж к дереву. Ух.
Это что вообще за мотоцикл? Напишите в комментариях. Я в них не очень разбираюсь. Сузуки, что ли, старый какой-то. Что это за хреновина такая? Что, блядь, за хуйня? Дима, что с тобой? О, Что ты делаешь? залазь, поехали, я нашел Куда? мотоцикл. Какой мотоцикл? Садись. Куда? Дрын-дрын, слышишь, как дырчит? Глянь, что с ним? Что у меня с глазами? Глуши, глуши. Пошли картошки поедим. Потому что ты, наверное, что-то не того наелся, да, придурок? Да я. А там отрез пеклась уже. Что, ты проголодался? Немножечко. Как думаешь, она готова уже? Да. Кстати, у меня остались грибочки. Где? Ну я оставил там, если станет плохо. Тебе неплохо? Не поташнет? Болит живот, да. Болит. Главное, чтобы мотоцикл мы там не украли. Иногда не вкуснее. Ну, Сука, уйди. Друзья, закончилось наше выживание. Сейчас идем к мотоциклу и будем уже отправляться домой. Ну что, видишь ты теперь мотоцикл? Да, красивый такой. Пошли, поедем. Да, поехали.